На спецлинию 102 поступил телефонный звонок о том, что изнасилован малолетний ребенок. После этого выехала следственная оперативная группа Центрального райдела на место. В ходе разбирательств было установлено, что малолетнего ребенка неизвестный мужчина заманил, когда последняя возвращалась со школы, в свою квартиру, где совершил уже преступные действия. В ходе разбирательств и проведения оперативно-расследовательных мероприятий по горячим следам удалось задержать преступника. В настоящее время данный гражданин, который является жителем города Николаева, привлекается к уголовной ответственности по статье 153 УК Украины. Вона каже, до мене, ви мене відпустите. Я кажу, звичайно, ну, пускай я кажу, вдівайся, виходь. Взагалі, що вона оказалася у мене в кімнаті. Бо я ще ж тоді цей можу, давай дівайся бистренько. зараз і жінка моя прийти, і, і теща, може над'їхати. Ну все.